Владимир Сапрыкин. «Страсти мордасти», читает автор. Горько мне, что страна вдруг лишилась основ, бросив под ноги людям напасти. Мне чихать на ту власть, где так чтут дураков, обожающих страсти мордасти. На сегодняшний день я ума не лишен, за державу, поверьте, обидно. Верю, скоро пройдет за кошмаренный сон. За дела нашей власти не стыдно.